Всем привет-привет! Давно не виделись, не слышались на канале «Кто, куда, мы на юг». А у меня задача кое-что установить вот в этот угол. Скоро вы узнаете, что же это будет. Ну вот, начало работы положено. Кое-что уже прикручено. Вот, уже преобразилось. Кто-то уже, скорее всего, понимает, что же это будет. Ой, какая же красота! Па-бам! Ну, уже прям вырисовываются очертания. Все сделано папой прям четко, конкретно, идеально. Ай. Ну вот, прибралась. Скоро приступлю к отделке. Ну, конечно же, вы поняли, да, что это будет камин. Вот такой угловой интересный камин. Ну что, приступим к отделке, пожалуй. Ну вот, уже какой этап. Красота здесь приклеивается. Такой вот клей. Кирпичики. Кирпичики сделаны из такой потолочной плитки. Так, ну что, добавила красоты. Все уголки ровненькие, красивенькие. Такой вот здесь бордюрчик красивый. Сверху такой же, но я буду еще перекрашивать. Вот такие тут кирпичики. Внутри. Ну, внутри здесь будет очаг гореть. Огонь. Продолжим.
Так, делаю бревна. Процесс, как я изувечила бутылки, не засняла, но это просто я взяла горелку газовую и вот таким образом сделала из 1,5-литровых вот такие вот упала корявые бутылочки. Теперь будем их красить, и у нас получится, сейчас покажу что. Вот что по итогу у нас должно получиться. Ну, это кольцо снимем. И вовнутрь мы будем запихивать огонечки наши. И будет ощущение, что это полено изнутри тлеет. Погнали! И так вот потихонечку раскрашиваем. Красным, желтым. Далее добавим черный и белый, как пепел. Ну, серый. Чтобы, да, получился что-то вот вроде такого. Ну, конечно, когда внутри огоньки, смотрится по-другому. Ну и так тоже выглядит довольно-таки прилично. Продолжим. Ну вот такая красота у нас получилась. Спасибо всем, кто принимал участие. Папа, Елисей, ну и, конечно же, мне. Очень здорово, естественно и очень красиво. Я прям не могу нарадоваться. Ну а теперь осталось все украсить к Новому году. Пишите комментарии, ставьте пальчик вверх и до новых видео. Пока-пока.